норматива на отопление лично например мне тоже трудно объяснять людям почему сегодня в девятиэтажном доме который должен быть по логике вещей самым менее энергоемким домом согласитесь 9 этажей или 5 этажей то есть потери меньше то есть 5 этажей крыша а потери через крышу согласитесь 9 этажей уже почти два пятиэтажных дома да то есть я считаю, что может быть здесь есть какая-то прореха и должны дать оценку именно эксперты. То почему сегодня получили самыми энергоемкими домами по теплу 9-этажных домах. Больше всего мы боялись и очень были осторожны, потому как обсуждался этот вопрос очень давно, много-много лет. И, естественно, Анализ говорил о том, что самые большие нормативы потребления по отоплению должны быть в деревянных домах. Вот этого мы боялись больше всего. Что и так, значит, там у нас действительно, можно сказать, хороших домов единицы. Больше всего дома, которые уже, естественно, исчерпали свой ресурс, в том числе и теплотехнический, да. Ну, вот такой беды не случилось, что хоть здесь, в принципе, людей не обидели в деревянных домах, но если вот энергоаудит провести здание, однозначно, что в деревянных домах потери, конечно, больше. И, естественно, такие более энергоемкие дома-то деревянные.